Пите одень в эти сандалики. Очередное воскресенье, и мы опять на даче. Теперь мы будем называть дом дача, пока сюда не заедем окончательно. А куда еще ехать? Выходной день. Поехали на дачу. Поехали. Тяпками, граблями пахать. Вот он с машиной там ковыряется. Вчерашние недоделки доделывает. А я тут с граблями пляшу по участку. Душно так. Жарко. Сейчас вот ветерок подул. Прям такой. Соседний участок. Дом будут строить. Котлован выкопали. Вика мне шапку свою дала. Не хочет носить. А дело говорит, мама, тебе идет. Ты Ане дала пить или ты сама пьешь? Дай Ане. Куда тебе столько? Папа еще глотка не сделал, а мы там уже одну почти приговорили. Миндиялку. Да. Пока ты тут клювом щелкаешь, папа промазывает все узлы. Единственное, вот одна крестовина осталась, вообще к ней штуцер не подходит никак. Что ты нашла? Да это папины игрушки. С ежиком. Как зовут твоего ежика? А? Ты имя-то ему так и не придумала? Его зовут Как? Панзела ежика. Панзела? Да. Да ну некрасивое имя для ежика. Петя, одень сандалеты. Тут колючек много. Колючка. Я притомилась. А, ты притомилась? Да. Ежика. Ну Меня притомить, да? я несколько куч собрала среднего размера и притомилась. Еще на солнце это жарко, как припекает. Ты что, еще не проголодался? Одна я, что ли, прожорливая брюшка? М? Ладно, не будем папе мешать. Напита, пойдем в песочницу. Я, может, еще там поскребу грабельками где-нибудь. Пойдем, малыш. Одуванчики повылазили. В прошлый раз не было те выходные. Вот они, мои кучки. Че Антон думает, я тут загорала, что ли? Баклуши била. Вот я трудилась. Правильно, обувайся. Сейчас солнце выглянет и тепло станет. Солнце за тучку спряталось и прям это прохладно стало моментально. А солнце выглядывает из-за тучки и невыносимо жарко. Что такое? Как одеваться? А тебе не холодно? Можешь кофточку одеть? Смотри, и я нашла колечко. Я понял. Мама! Папа там все копошится в машине, а мама лежит, отдыхает. Мама что-то устала. Мне еще надо вот травинку в зубы для полной картины. Во. Вика, давай все рассыпем. Ага. Не надо все рассыпать. Как играют здорово. Классно, да? Все игрушки рассыпали. У меня тут готовка полным ходом. Курицу нарезала с луком. Сейчас морковку обезьянам дам. Морковку будете? Чё? Морковку будете? Да, будет. Сейчас. Грызи, мой зайчик.
Папа, ты будешь мне жаровню делать или нет? Папа, У меня почти все готово. Жаровню надо делать. Папа что-то не торопится. Весь день с машиной вошкается. Захотели мы босыми ногами по асфальту походить горячему. Вот так вот. мы отдам площади. Да подушечки две. Холмистая местность. Боже, вон залили фундамент. Точнее, даже не залили. Блочный какой-то. Обратно идем. Далеко не убегай. Что у нас сегодня? Макарошки с курочкой. Папа все с машиной копошится. Уже солнце вон садится. Дети играют. А у меня готовка полным ходом. Еще хочу хлеб запечь. Аня, не подходи близко. Запекаем хлебчик. А где Вика? Напита. В дом побежала? А, она пошла обувь одевать. Я вспомнила. Будет готово макарошки, тогда и хлебушек. Сейчас я вам порежу. Дети кушать хотят. Потерпите. Еще полчасика. Кнопи там папе помогает. Кнопита, иди сюда. Проголодались. Кушайте, мои холосии. Кнопа, ты мяско кушаешь? Кушайте. Салатик кушайте, мяско, макарошки. Вот как надо кушать, с аппетитом. Комарики закусали, да, правда? Под вечер они прям активировались. Вот он. Угу. Сейчас будет огонь, Да. будет бегать. Я за ними не успеваю. Топ, топ. Сейчас грабли сгорят. Отойди, Вика. Огонь посмотреть. Ну смотри на огонь, кто тебе не дает. Нет, я хочу вот На бокаде. Ну посмотри. Видишь? Так, и чё? Через костер? В тапках? Прощай, тапки. У! Прощай, носки. В гору. А! Удобно в тапках? Смотри, на граблю наступишь. Еще и по лбу получишь на финише. Ой, папа, папа. Том и Джерри. Мальчишество в одном месте, да, проснулось. Костерок увидел. Не торопи ее. Ну все, кучка наша сгорела. Сейчас догорит последняя трава, зальем водой, да домой поедем. Не домой, в квартиру поедем. Дом наш вот. Достань ёжика, достань ёжика. Домой? Ежика? Да. Ладно, сейчас. Вы устали? Нет, вкусничка. Ну, хорошо. Вика, перекувыркнешься сейчас. Ну все, едем мы на квартиру.
Все зеленое становится. И вон со всех сторон на горизонте дым виднеется. Траву жгут, или самовозгорание происходит, непонятно. Пожар там, видимо, усилился. Да и в квартире уже воняет. Я белье повесила, думаю, сейчас оно все у нас прокоптится. Сильный пожар. Суши. Что за корона у тебя на голове? Вон дым закрыл солнце полностью. Все в дыму. Никак не потушат. Все, солнце уже не видно. Брысь отсюда! Любопытные две моськи. Пожары эти. Опасная вещь. Это молния. Сидим, грозу боимся. Надвигается вон там на нас. Это, наверное, первая настоящая гроза в этом году, да? Да. Что, шапки улетают? Там все занесло? Да. Мама видела. Молнию? Да. Папа, там есть молния. Да ты что? Оно сверкает. Вон насекомые суетятся перед грозой. Может, закончится. Сначала прольется хорошо, а потом закончится. Я вижу, мама, слышу глаза. Мух гоняете? Шапками. Мама. Мне нам мешает. Может, вообще стороной пройдет, а мы тут прям засуетились. Есть молния. Есть молния? Да. Это масло. Что, помощницы твои? Смотрите, носами не ткнитесь в папину мазуту. Мама, ты слышала? А, мне можно и Что тебе кнопито? носить, да, можно? Гром? Есть такая логика. Нет, глаза. Ну, гром я слышала. Гроза идет, молнии сверкают, гром гремит. Ну давай же спускать. Что? Вот, первая капелька упала. Дождик! Дождик начинается. Там небо чистое вон. В машине? Все, ух ты, большие какие капли. Дети, все, заходите в дом. Заходите. Бегом, бегом, бегом. Скорей, скорей. Быстрее спасай свою попку. А ты свои железки спасай. Мам, заходи в дом. Конечно, рядом с папой не страшно, да, малышка? Мама, папа меня на коленке ранил. Мам, посмотри, там глаза. Ой, гроза. Ну, вроде сильного ветра нет. Просто сильный дождь. Просто нам сейчас все дрова намочит. Потом солнце выйдет, оно опять все высохнет. Думаешь, выйдет сегодня солнце? Что там прям затяжное такое? Ну, видно же, что это просто гроза, она пройдет и все. Кнопи-то можешь снять шапи дома. Что ты в шапе-то? Это от солнца Панамы. Папа, не смотришь. Все? А где Петита? Петита? Промышляет где-то. Ты промышляешь? Ничего не трогай.
Правильно, играете с игрушками. Как это мало? Ну возьми еще какие-нибудь. Аня, иди сюда, я нашла. Еще бы Пити игрушки не нашла. Серьезно, скалной игрушек. Это еще мои игрушки. Вот эти эти животные. Еще я маленькая с ними играла. Что, резиночку ставить не можешь, да? Да. Да, ровно вставить. А на передних колесах ты менял, да, все эти резинки? С одной стороны. С одной? Да, ну, другое колесо там нормально работает. Каждый занят делом. Дети играют, папа суппорта меняет, а мне скучно. Я вот этот полиэтилен, наверное, сейчас пособираю. Мусор с пола, да? Пособираю сейчас я. Что-то надо делать. Без дела скучно. А мы потом запили делать подоконников. Ну да. Ну все, дождь прекратился. А, трава мокрая. Ой, ё-моё. Да. Чуть... Нет, ты еще не кончился. Вика, ты где там? Чё, испугалась? Да чё боишься? Обычный гром. Вон там сейчас эпицентр. А над нами уже дождя нету. Солнышко хочу. На земле не подскользнись. Я вот сейчас чуть не уселась в грязь. Пойдем домой. Травка немножечко подсохнет. Ты замерзнешь, пирожок? Пойдем, я хотя бы одену тебя. Папа копошится. Мог бы и не идти этот дождь, конечно. Стол мне намочил, лавку мою намочил. Все намочил. Утеплила свой детский сад. Мама, смотри, он так пачкается. Конечно. Как свинья. А, это собачка эта твоя? Посади ее в кармашек, а то потеряешь в песочнице и все. Он живет в этой курточке, в кармашке. Не холодно вам? Нет. Солнце светит. Дождя как будто и не было. Жарко опять. Антон с машиной копошится. Там еще вот это вот почищу хорошо. А ну закрыть. Дети в песочнице, а я загораю. Притомилась что-то я. Сорняки дергала и решила отдохнуть. Хожу я по участку и вот эти вот колючки уничтожаю. Выкапываю. Много их тут очень. То ходишь, они прям так колючат ноги. Чтобы вот мартышкам пяточки не колола, да? Подними свою попу с мокрого песка. Еще ни лопаты, ни тяпки нет. Вот мое орудие труда. Шпателек какой-то маленький. Все, что Антон нашел. Я без дела не сижу. Сухостой весь собираю. Как будто бы клубника. Либо земляника. Вот я не знаю. Очень похоже на клубнику. Один в один листики. Никто тут, конечно, ничего не сажал. Поля были. Мы ж ни садоводы, ни огородники, ничего не знаем. Только вот будем приобщаться к этому образу жизни. Ой, бабочки летают. Красота! Сейчас Вика на пальму залезет. Вика, ты точно обезьяна.
Аня, залезь на лошадку, не получается? Аня, ты неправильно катишься.